Вітаю вас на телеканалі Еспресо. В Студії працює Христина Яцькі. В цій студії ми не лише інформуємо вас про найголовніше, але й розповідаємо про цікавих людей, і цікаві проекти в Україні, які заслуговують принаймні уваги. Це точно до нас завітав Микита Власов, виконавчий директор світової серії турнірів із кікбоксингу і дворазовий чемпіон Європи. Фіналіст чемпіонату світу із кікбоксингу. Так багато реаль регалії вибачте, якщо щось там не зазначило. Можливо. Uh, і дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Спасибо вам, що пригласили. Я знаю, що uh, готуєтеся до першого uh, етапу світової серії дитячо-юнацьких турнірів uh, у кікбоксингу. і знаю, що це фактично змагання, uh, яке ледь не вперше відбуватиметься в Україні саме в таких масштабах. Розкажіть да <пас> на самом деле формат проведення такого турніру іменно мирового, Потому что это всего лишь навсего первый этап сейчас будет в Украине, в Киеве. Всего таких этапов будет четыре. И финальный, заключительный этап он пройдет в Барселоне, в Испании в декабре месяце. Формат мирового, мировой серии турниров, он проводится в принципе в мире в первый раз. Угу. Его мы проводим первый раз, его мы готовили, долго к этому шли, собирались с мыслями, собирались с ресурсами, там, с идеями. И вот вышли в такой формат, что... Подобные соревнования проходят среди уже состоявшихся спортсменов-профессионалов, но ниша детей выпала. То есть дети на это смотрят, но у них нет такой же реализации, как у взрослых. Им очень хочется, и мы решили восполнить эту нишу, мы решили провести мировую серию турниров, в которых дети, юниоры, юноши могут себя проявить, заявить о себе на весь мир уже. А що вас змушує, чи свого часу змусило саме е, піти скажімо так у дитячий спорт, допомагати діткам ставати на спортивну е, стізю? Як то кажуть? Смарітті турнір у нас називається Кішанка. Кишенка Кап? -кап»? Тому що на сьогоднішній день найзвітніший кікбоксер Українець. Это Кишенко, Артур Кишенко, он живет сейчас в Испании, но выступает за Украину, тренируется, везде флаг Украины, ну, настоящий патриот нашей страны. И так как Артур через 2-3 года собирается заканчивать свою карьеру, в принципе... То, естественно, наши взгляды, так как мы с ним плотно работаем, наши взгляды устремились в сторону детей. Потому что детский спорт это та база, которая развивает все остальное. То есть, если в Украине, а в Украине потенциал очень большой. Я верю действительно, что наши дети, наши юниоры, наши бойцы самые сильные в мире. Это доказывает Артур Кишенко, который смог стать самым сильным в мире. Поэтому мы решили, что нужно поднимать своих, нужно развивать свой спорт. Здесь, в Украине, нужно заявлять в мире об этом. И, естественно, начать нужно. С Детей. Это та платформа, на которую мы сможем опираться в дальнейшем. Я много украинских деток действительно сейчас спрахнуть до спорту? На самом деле, несмотря на тяжелые времена в стране, на тяжелую экономическую ситуацию, те родители, которые занимаются воспитанием своих детей, которые уделяют этому достаточно времени, они понимают необходимость развития ребенка и в спорте в том числе. Но ну, сейчас на турнир мы ожидаем около 400 человек. И не только с Украины. У нас, получается, в этом году будет всего 4 турнира проведено по разным странам. Это Украина, Латвия, Германия, Испания. И те страны, которые не вошли в это число, которые не смогли провести у себя турнир, они едут к нам на турнир. Вот сегодня, буквально перед эфиром, я разговаривал с итальянцами, которые спрашивали, когда начинается, когда они могут приехать, подать заявку. У нас будут представители Молдавии, Белоруссии, Польши, Италии и Латвии. На нашем турнире по uh, украинцев. спортсменов молодых из той самой Европы не лякает ситуация в Украине, Они готовы ехать, в принципе, на змагання сюда, обмениваться досвідом и своими? Спорт и спорт, конечно, конечно тревожит. Это однозначно uh -huh. людей, родителей. Все переживают за своих детей. Это нормально, это естественно. Но, опять же, и мы, как организаторы, берем на себя ответственность за то, что э, постараемся максимально обезопасить всех, э, всех спортсменов, всех участников этого Мероприятия. Естественно, есть є якісь опасения, але спорт є спорт. Спорт спорт, це дружба завжди. Так, дійсно, це правда. І е, я знаю, що е, в даний час ви є заступником директора центру військово-патріотичного та спортивного виховання молоді, десантник. Да. А саме наголосна патріотичність, я зараз зробила це. Останнім часом ви для себе обрали такий от напрямок. Уже веськово-патриотичного спортивного. На да? самом деле. Это это такое заведение, вот, о котором мы говорим: центр десантик, там кратко назову его, оно существует уже 20 лет. Просто раньше. Что знак что тут пласту так то, что есть сородито. Есть, есть, да, да. Ну, в центре работает около сорока двух секций mm -hmm. на сегодняшний день. Он работает уже двадцать лет, около 2000 тысяч воспитанников. То есть это те детки, которые растут, которых мы развиваем. У нас есть и свои музеи и так далее. Это, это никак не связано с тем, что происходит сейчас в стране. Это было всегда. И в этом центре я начинал расти как спортсмен. Будучи uh -huh. ще ребенком, тобто, це як мой второй дом, я можу сказати так. Поэтому я і зараз віддаю йому какую-то своєї життя, розвиваю його і проєкт патріотичне воспитание в наші маси. Якщо українці молоді завжди тяжили до спорту у всі часи, це ясна річ, то чи можете сказати, що зараз через ситуацію загалом в країні. Дітки і батьки напевно так само намагаються дітей виховувати ще й в от в цьому військово-патріотичному напрямі. Чи є більше зараз на це попит ніж раніше? Не могу вам однозначно сказать. Некоторые родители переформатировались и считают, что это нужно. Другие, наоборот, считают, что воевать и отстаивать угу. суверенитет и независимость от страны должны профессионалы, которые... Так, если да, да, вы тоже на базе Нет, нет, нет. Не, я нет. говорю о другом. Что все равно родители там, многие, наоборот, боятся этого, что нет. Я не хочу, чтобы мой ребенок там даже занимался или даже хотя бы сюда. Угу. Что касаемо патриотизма, то хотят все это нормально. А что касаемо уже вот этой специфики военно-патриотического воспитания, это намного глубже, намного серьезнее. Здесь уже как бы э, не все родители на это соглашаются. Ну и самое важное, это должен хотеть ребенок. Он должен этим гореть. По-другому никак не получится. Ну, мне сейчас кажется, что есть певна такая вот гарная, классная, мода на патриотизм и э, смелость человечу на спортивности и так далее. Ну в любом, в... в любом случае, в любом случае патриотизм он же ж, э, должен присутствовать в человеке всегда. То есть невозможно не любить ту страну, в которой ты родился и живешь. Это нормальное явление. Когда э, маленький ребенок выигрывает чемпионат мира среди юниоров и поднимает украинский флаг, играет гимн и он плачет, это патриотизм. Uh -huh. Это настоящий патриотизм, это патриотизм проявления с детства. Он уже ценит ту страну, он уже ценит тот флаг, который поднимают, он уже ценит тот гимн, он уже этим живет. И если мы будем так развивать, с самого юного детства растить спортсменов, прививать им патриотизм, то эту страну не победить. Давайте трошки больше все-таки про первый этап световой серии, этих вот турнировских боксингу, Кишенко Кап. Насколько сложно организовать соревнования такого уровня в Украине? С чем вы столкнулись? Столкнулись вообще просто с невероятным числом проблем. Действительно, как бы, это ни звучало, как бы это ни звучало очень грустно, но так и есть на самом деле, я не буду никого обманывать. В Европе те четыре турнира, которые запланированы после этого первого этапа, они практически уже все организованы. Uh -huh. Намного проще разговаривать с потенциальными партнерами, привлекать средства, привлекать людей, привлекать масс-медиа. Там детский спорт приветствуется больше, чем в Украине, к сожалению, mm -hmm. на сегодняшний день. Но мы будем это менять однозначно. Мы будем менять, мы будем менять настрой людей, мы будем менять отношения людей. Сейчас, когда мы начали организовывать его, естественно, так как Артур украинец, mm -hmm. я украинец, мы решили, что однозначно как минимум первый этап должен пройти 100% в Украине. Выбрали город Киев, потому что mm -hmm. это столица страны, это нормально. Но мы на сегодняшний день не получаем никаких дотаций никакой финансовой поддержки от государства ни от города я говорю честно как есть мы полностью а организов... мы, санаты, может, мы полностью организовываем весь турнир э, при помощи наших партнеров у нас есть компании-партнеры, которые откликнулись, которые согласились нам помочь. Кто-то своей продукцией, кто-то финансово, кто-то арендой помещения. И вот в таком ключе, в партнерстве, что на самом деле тоже сплачивает и нас, и этих mm. людей, мы продвигаемся вперед, мы готовим этот турнир. И я хочу сказать, что такой турнир, который придет в Украине, в принципе, в единоборствах равного турнира в Украине еще не было ему. Мы оттолкнемся от того, что этот турнир станет э, такой новой точкой отсчета в организации, в проведении. Вот в уровне соревнований. С вот этого детского турнира я верю, что начнется новая эра проведения турниров. То есть мы выйдем на новый уровень, мы начнем их проводить так, как они проводятся во всем мире. Так же красиво, так же красочно, с такими же бескомпромиссными поединками, с такими же накалами эмоций, с такими же эмоциями родителей. То есть мы сделаем все так, чтобы максимально показать красоту этого вида спорта, максимально развить новое какое-то стремление детей к тому, чтобы заниматься им, и к тому, чтобы, опять же, наши люди, украинцы, увидели, поняли этот вид спорта, заинтересовались им, чтобы в следующий раз, скажем, у нас было не 10 тысяч зрителей, а 20, 30, 40. Как складно найти площадку самая в Украине для проведения такого? Вообще не сложно найти площадку, все заключается, опять же, в том бюджете, которым располагает организация для проведения турнира. Многие люди считают, что им деньги нужны больше, чем остальных, и просто взвинчивают нереальные цены, несмотря на то, что турнир mm -hmm. детский, он не коммерческий, он не приносит финансовой выгоды никакой абсолютно. Ну, у каждого свое видение. Тем не менее, мы договорились с выставочным центром Украина, mm -hmm. с ВДНХ. Нам предоставили павильон 2880 метров. Мы уверены, что в таком на такой площади, мы... да, мы поместим всех желающих зрителей, да. То есть мы нашли площадку, сейчас мы с ними ведем переговоры о том, чтобы возможно эту площадку мы возьмем у них на длительное время для того, чтобы проводить там и другие соревнования, чтобы можно было развивать. Потому что ну, неплохая локация, неплохой подъезд, есть и метро, удобно добираться всем, кто пожелает посмотреть на наши мероприятия. Я вам дуже благодарна за то, что вы робите на самом деле. Хотелось бы, чтобы такие молодые допомагали украинцы помогали сейчас діткам, и цього которые потребуют. Потрібно звертати увагу на те, що спорт і патріотизм йдуть десь поряд поряд дуже часто. А ще мені здається дуже важливо, що ваш вид спорту, який ви представляєте, це спорт, який допомагає боротися ще із собою із ну якимись власними. Протиріччями це ну це елемент виховання самого себе українцям потрібно ще себе виховувати це точно. сто да. Спасибо спасіба вам дякую. що пригласили, да. дуже дякую я нагадаю телеглядачам що це був Микита Власов, виконавчий директор світової серії турнірів із кікбоксингу кишенко кап власне будуть проходити бої буде проходити перший етап і в україні долучайтеся я не знаю хто як по мірі своїх можливостей Ми долучаємося, наприклад, тим, що висвітлюємо цю подію. І дуже добре, що є що висвітлювати.